Привітую вас, благословити, я місцевий, Брат, да. я хочу сказати за, за братом моїх. Ви, ви знаєте, війна внесла корективи в нашу життя. Да? Правда, ми жили по-другому ще до, до війни. І я хочу сказати, що браття приїхали до мене. Но я скажу, при каких обстоятельствах. Мы начали там строить, потому что мы занимаемся переселенцами, занимаемся людьми, которые сейчас в сложных житевых обстоятельствах. И я знаю, что наш Христос, Он любит всех человеков. Наш Христос, Он любит всех людей. Я сегодня, я мог бы разговаривать, говорить очень много, у меня истории, я живу в этих историях потому что к нам приходят тысячи людей, мы там кормим их, даем жилье, куда-то отправляем. Это с первых дней войны мы этим занимаемся. Но я хочу сказать, вы знаете, мне Бог открыл. Когда-то это был второй или третий день, я сидел у себя на кухне, я пил чай, и я смотрел на свою чашку, и я внутри получил. А Говорит, у этих людей, которые оставили, он говорит, у них нет любимой чашки, у этих людей нет любимой подушки, у этих людей нет любимой простыни, любимой кровати, любимого места, у них ничего нет. Люди потеряли все. Если мы едем в эти села, в эти села едем, то это когда-то одна женщина подошла, она говорит, отвезите меня, я хочу посмотреть на свою хату, я хочу приехать только деокупировали эти, эти села там за Нововоронцовкой. И мы едем, она, она так надеялась, говорит, ну если там шифер, я перекрию. Я перекрию, говорит, ну эту целлофаном, но ну, я так хочу в свою хату заехать. И мы подъезжаем туда, а там нету даже основания, хаты нема. И она стоит, она как начала рыдать, говорит, эту хату строили мои батьки. И я, и вы понимаете, ну такая как беда, такое город. Сегодня испытание для всех людей, но наипадше сегодня испытание для церкви. Сегодня Бог, Он смотрит на церковь свою, как мы будем реагировать, как мы будем любить этих людей. Как мы? И вы знаете, сегодня начали строить мы там здания для этих людей, для тех людей, которые сегодня попали в такие обстоятельства. Вот, и. Как его строить? Финансов немає, того нет, нема, всего мая И вообще неудобно строить. Но, но есть Христос живой. Слава Богу. Но есть Христос живой. живой. Я говорю, Боже, Ты знаешь, но у меня есть жилье. Ну, но, но Ты знаешь, что я делаю? Но это Твое дело. Пожалуйста, помоги. Я открываю Писание. Говорит, Если чего попросите во имя Мое, я то сделаю. Говорит, я то сделаю, я то сделаю. Что мы можем делать? Я то сделаю. И Бог приводит таких братьев. Приводит братьев, я и не звонил, Еще они приехали, говорят, мы хотим послужить, мы хотим сделать. Я понял, это Христос, сын Иваны. Это Он делает через рабов Своих, тех, которые слышат Его голос. Это Христос делает, потому что Он умер за всех человеков. Он умер за всех человеков, и Он это делает. А мы только должны делать, и Он будет чудо делать через эти все вещи. Я сегодня благодарю Бога за братов. Братья и сестры, у нас так не работают в нашей местности, как работают эти браты. Они сделали за два дня, что мои сделали за півроку. Вот у нас один этаж, они так делали, півроку делали, братья сделали за два дня. Это чудо Господь. то я благодарю братов. Но сегодня у нас еще есть один, вы знаете, сейчас через там церковь преображения, то место, где мы трудимся, проходит очень много людей. Очень много людей едут там, возят до помоги, и очень интересные люди, церковь включилась, и очень много у нас общений. И сегодня тоже в гостях приехал братик один, благословенный, его зовут Виталий Пехотин, он приехал из Америки, он живет в нашей Украиной. Все, що в нього є, він сюди жертви, їздить, Бог це бачить. І він сьогодні в гостях. То вони проїздом. Завтра вони везуть туди буржуйки, вони там возять допомогу. Я кажу, поїхали за свідетельством. Скажи, хоч десь кілька слов. То благослови Господь. Вітаю.